Снова всем привет, книги Пермь. Небольшая тут внеплановая закупка из разряда «Как в куче хлама можно найти деньги». Куча разных предметов, значки, ножи, монеты. И что есть интересного? Среди всяких значков попались два тяжелых Санкт-Петербургского яхт-клуба. Тяжелые, на закрутках. Среди китайских ножей попался Victorinox Nomad нульцевый. И среди всякого монет попалось тут примерно 10 евро. Так что вот так среди мусора попадаются деньги.